І пройдемося ми з тобою досада, що вростила в груді досада, а в саду там солов'ї та вішні, ми припомнимо давніші, як вроділи ми з тобою до вечора, як шептались у любові довірчиво. Мы всегда с тобою. Мы уже расселись по машинам, на прощанье Женя по машинам. И груди моей припала Женя, вот такое Ваня положение. Будем видеться мы реже, Ваня, нам предвидятся переживания. Я люблю тебя, всегда была мечтой Женя, как сама таблица умножения. Так не плачь ты, Женя, не реви ты, наши судьбы тесно перевиты. Я люблю шатершу нежно, робко, и в подарок от меня коробка. А в коробке, например, Мордова, и стихи поэта Лермонтова. Ваш гараж неподалеку, прямо он меня к себе привлек упрямо. По заборам я голубоглазаю, чтоб увидеть вас, голубоглазая. Я в толпе толкаю гражданина, а в глазах моих гражданина. И душа поет так было жилетом, ты выбирая из угла жилетом. А когда по звуке нежной флейты будешь слушать песню журавлей ты. Рифмы гениальны. Уроню аккорд я с пианино, сядь со мной на фортепианино. Здесь что-то я маленько опять забыл. Как там? Уронил аккорд я с пианино. С пианино, а дальше? Сядь со мной на форт Эспи, о, Нина. На форт Эспи? Да. Это название машины? Ну, наверное, да. Форт Эспи. Да. Экспи. Ну, там... Ну, это какого года песня? О, никто не знает. Это песня 30-х годов. Форт Экспи уже был. Ну, уже был, да. 35, я посмотрю, не открывайте им двери. 35-й, может, что, Маяковский. Они... И еще они маленький не... такой вопрос. Это язык Малороссии или Японош? Что он на каком он пел-то? Одесса. Акцент. Язык. Одесса.